Я одену валенки и потопаю к любимой. Я одену валенки. Так, мы начинаем новый проект у нас. На втором этаже бани находится вот, был камин раньше, рассыпался, видели, наверное, у меня фотографии. Вот, сейчас мы заложили первые два ряда, то есть усилили там немножко фундамент. Вот, это выход из банной печи, надо будет сомкнуть это с каминной трубой. Итак, мы продолжаем тут установку камина и облицовку его. То есть вот старый каминчик мы установили тут, который был раньше. Почистили его слегка. Сзади, как видите, у нас дымоход идет, который от банной печи с первого этажа. Ну и впоследствии мы тут все будем поднимать, я вам все покажу. Здесь мы сделали полочку снизу небольшую. И здесь у нас задвижка будет выходить боковая. Тоже декоративную ручечку мы потом сделаем. Итак, здесь мы сегодня вот до такой высоты подняли, вот, включая полочку, то есть камин установили. Вот, у камина предварительно сняли дверцу, потому что мало ли что не случилось, не разбить. Вот. И вот здесь хочу вам сразу показать, то есть здесь у нас температурный шов, то есть кладка не примыкает нигде к камину самому. То есть, а здесь у нас снаружи сделано отверстие. То есть будет воздух посасываться, обогреваться и через верх будет уходить. Ну, эта труба я уже показывал раньше с печки банной с первого этажа. Итак, каминчик мы относительно победили сегодняшним выходным днем. Вот, здесь как бы, ну, все это понятно. Здесь немножко полочки сделали вглубь. Вот. Визуально, в принципе, видно, как это все теперь выглядит. Вот. Ну, конечно, каминчик нам создал некоторые проблемы с дымоходами. То есть там пришли сложности, потому что нам пришлось состыковывать с печью банной, которая внизу. И все это в одну трубу выводить. Пришлось жестянщиками немножко побыть. Но мы все с этим справились. То есть тут будет вот одна задвижечка, мы ручечкой поставим. Шпилька, видите. И здесь будет ручечка, которая будет перекрывать камин и печку по отдельности. Завтра мы ее помоем. Вот. И все будет в наилучшем виде. Итак, мы закончили каминчик. Вот, сегодня мы его отмыли, привели в более божественный вид. Разожгли первый огонь. Вот сами видите, такое пламя фигачит на всю. Сейчас у нас там внутри идет нержавеющая труба на 200. То есть замыкание, здесь задвижка самой трубы из камина. Здесь задвижка у нас сделана, это лепесточек тоже поставлен. Вот. Это банной печи. Вот. Ну и сам каминчик вот такой вот у нас. Ничего сильно примечательного нету, но сам по себе он неплохой. Павел Батькович у нас тут. Регулируем. Как бы регулируем? Смотри, Вань, закрыл эту полностью, как через дырку закрываю. В тлеющем режиме. В тлеющем режиме он будет нормально, как бы больше тепла отдавать, меньше дров сожгет. Сам по себе бока нагреется и у вас теплый воздух. О, Вань, смотри, как хорошо теплый воздух идет. Вообще замечательно. Конвекция вообще идеальна. Да, так что все у нас тут в принципе работает. Снизу у нас, как видите, вот внизу отверстия конвекционные, то есть и с задней стенки тоже у нас там отверстия, два отверстия, то есть с каждой стороны у нас по одной отверстие, и сверху у нас выдает теплый воздух через отверстие в помещении. Ну, естественно, впоследствии кирпичик тоже нагреется, то есть он будет отдавать побольше тепла, вот, подольше. Ну и в принципе все работает. Ну, в следующем режиме вообще замечательно.
Ну, так и нормально, что? Меньше дров сожгут. Так что хозяева должны остаться довольны. Так получше, конечно.